Сегодня мы сделаем тату машин. Нам понадобится. Изолента. Подожди, дай сфокусируйся. Ну, вот такая крутая, да, ребят. Так, вот как уголок, уголок из металлопрофиля я сделал. Ручка обрезанная. Чтобы вот этот кончик был съемный. Обычная, как ее назвать, струна. Ну и глада такая, на нее нужно будет чернила, да? Моторчик с вот такого-то пластмасской съемный, и в нем нужно будет проделать дырочку тоненькую с иголочкой, и к моторчику нужно подсоединить проволоку. Вот вот вот. И, вот и вот такую вот и вот такую. И вот такую вот ну зарядник проще сказать. И я сейчас буду собирать. Нам нужна изолента но мы ее уже поскольку нарезали е вторая его так начнем собирать моторчик мы ставим на большую часть и начинаем его приматывать приматывать нужно хорошо чтобы он при работе не двигался а то мало ли что он может ездить ну при сотрясении, как он будет же работать, он может сойти с места. Как не сойти с места, неправильно сказал. А, ну ну что ж, перемотка. Я вот уже доматываю. И Томас снимает, как его назвать-то так. Ну вот, вы видите, я прикрутил моторчик. Блин, О. фокусируйся. О, боже. Там, наверное, не фокусируется. Подождите. А, ну, короче, поняли, наверное. Да, теперь вытаскиваем иголочку из этого. не ставит на паузу. Теперь мы должны примотать вот этот, как бы Подожди. сказать, обрезок от ручки. Видите его, да? Подожди, блин, не фокусируется. Видите? Ну, короче, да, видели, ребята, я так полагаю, не слепые. Так, что-то тут и не так. Ну, мы его приматываем. Хорошенечко. Ну, чтобы она тоже не двигалась при, как вам сказать, при движении моторчика. Она Ребят, извините, что я так двигаю объективом, но я просто хочу, чтобы для вас все сфокусировалось. Дань, ты полный косяк, надо было все сфокусировать. Ну блин, ну ладно, пофигу. Я, конечно, стараюсь, но блин. На холоде изолента какая-то у них клеющаяся. Ну и не фокусируете. Стоим на балконе. Там кто-то он нас один. Не обращайте внимания на внешний вид, просто я недавно приехал в новый дом. Не обращайте внимания. На новую хату. Это недавно. Сколько лет? Ну, год назад. Да ладно. Да год назад, блин. Ну, как, все равно недавно. Ну, не столь важно. Так, на паузу я так думаю, вам будет скучно. Итак, вы видите, что я прикрутил вот эту вещь. Не знаю, как ее назвать, обрезок. Теперь я буду пытаться вставлять иглу саму, которая будет накал дырочку лучше делать поближе к это середине металлической чтобы был меньше ход ну вы поняли короче чтобы не было сильно так чтобы не сильно колол будет меньше ход и она будет быстрее я сделал почти на самой верхушке быстро ходит, и она жужит очень страшно. Если кто-то хоть раз был в тату-салоне, вы знаете, какие там правила. Они поймут, да? Да. Каждый раз нужно менять иголку после использования. Так, я вставил. Вот она ходит. Не Ну вот, смотрите. Сейчас зафокусирую. Ну, может, не видите, может видите. Ну давай, давай, давай. Вот, да. Вы видите? И я сейчас вижу, мы придем к испытанию. Три. Итак, вот. мы перешли к испытанию. Сейчас я подключу крокодильчик. Это как у меня выключатель. Да, им пользуюсь. Потому что можно будет быстрее вытащить из розетки. Вы слышите, как она работает? Давай, печатай на себе. Вы видите, что остается? Mm -hmm. Значит, она работает. Я написал почему-то «бог», потому что неправильно пошла. Правильно ты все написал «бог». Не Бог же. Ну нет, Бог. Ну, что-то получилось. Всем пока.